hours later. Я сделала платок, потому что капец это был какой-то, а не ветер. Вот. А еще почему я хотела сделать это видео? Потому что я сегодня накрасилась, но я впервые решила ничего не делать с губами. Блин, меня тут ветер носил. Короче, я всегда подвожу губы или цвет добавляю. Но сегодня без всего. Кстати, еще дождь на улице. Вот это, конечно, Пасха, просто весенний праздник. What's going on?